i para Під святом привітати всіх вас, мами і тата. І шановні батьки, сьогодні ось мама Максима, вона за всіх ваших батьків за українським звичаєм проселить дорогу вам, українським рушником. І ви підете під цим рушником, хлопчики і дівчатка. як чистою дорогою в шкільне життя. И хочется, чтобы вы и шанували своих батька и матери, которые дали вам жизнь и любовь. Дорогие детки, сегодня у вас такой волнующий, и тревожный день. Сегодня вы впервые вступили на ступеньку ступень учебы. Этим хлебом, солью и ручником мы хотим от всех родителей благословить вас на дальнейшую хорошую школьную жизнь, чтобы вы хорошо учились чтобы вы никогда родители не огорчали, росли здоровыми и умненькими. Удачи вам в учебе и успеха во всем. Дякуємо, дорогим батькам. Давайте все скажем три-четыре. Дякуємо. Зайшли вы дружно та смеливо. Маленькие учни, светлый класс. Життя цікаве та счастливе. Розпочинається для вас. Тому що це символ нашого навчання гарного шкільного. Починається шкільне дитинство наше. І ми з вами підемо цим шляхом 11 років. Добре? Добре. Так, тішина. Далі, я поздравляю вас з першим в вашій житті днем Знань 1 сентября. Среди многих воскресений и особых дней в году есть обычный день осенний, в главном праздничном ряду. По одной простой примете узнаем мы этот день, по идущим в школу детям городов и деревень. И пускай немало славных разных дней в календаре, но один из самых главных – самый первый в сентябре. Ребята, Посмотрите вокруг. Это наш класс, в котором мы будем учиться с вами. А теперь настало время познакомиться нам. Меня зовут Любовь Алексеевна. Я ваш учитель. И целых четыре года мы будем с вами неразлучными друзьями. И в учебе, и в играх. Вас так много, и мне так хочется с вами познакомиться и побыстрее узнать, как вас зовут. Как меня зовут, вы знаете. Давайте мы еще раз назовем мое имя и отчество. 3 четыре. Любовь. А еще раз дружнее. Любовь. А теперь по сигналу раз, два, три, имя свое назови. Вы мне скажете каждый свое имя. Хорошо? Доске, это у нас доска. Всех девочек выйти к доске. Это наша краса нашего класса. девочки идут. Вот они вот так выровнялись, чтобы мы все, все, все вас увидели. Мальчики, вы видели, сколько у нас девочек, да? Ой, сколько девочек. А сейчас мальчики наши, девочки назовут свои имена. Вы стоите в ряд будут передавать вот такого друга нашего. Так, мальчики, внимание, девочки, стали ровненько. Будем я говорить, меня зовут так, да, пожалуйста. Меня зовут Ангелина. Так, передавай. Меня зовут Даша. Меня зовут Алиса. Меня зовут Оля. Меня зовут Катя. Меня зовут Лена. Красиво меня зовут Карина. Арина. Меня зовут Настя. Вы что Меня зовут Вероника. Так, передаем. Меня зовут Таня. Так, красиво держим. Привет, и Меня называют, зовут тебя. Соня. Меня зовут Киру. Меня зовут Вероника. Меня зовут Женя. Меня зовут Арина. Меня зовут Камила. Вот, ребята, посмотрите, сколько у нас девочек, сколько красоты. О, а вы знаете, ты почему, ты почему мы... Первыми девочек пригласили, потому что девочек нужно уважать, правильно? Пропускать первыми, подавать руку им, помогать. Потому что с давним времен в Украине женщину ценят, потому что девочки наши будущие мамы, да, хранительницы отчаба. Итак, поприветствуем девочек, мы познакомились с ними, они занимают места, забавные мальчики. отличные, такие симпатичные, такие аккуратные, таких вот в школе ждут. Давайте, мальчики, девочки, познакомимся с вами. так, пожалуйста, как вас зовут? Меня зовут Саша. Меня зовут Денис. А меня Толя. А меня, зовут Даня. меня зовут Максим. А меня зовут Ярослав. Меня зовут Андрей. Меня зовут Денис. Меня зовут Владимир. Меня зовут Егор. Меня зовут Артем. Меня зовут Саня. Это наша сила, потому что мальчишки это будущие воины, да? защитники наши. И поэтому мальчишек мы тоже должны уважать и почитать, правильно? И дружить вместе. Похлопали мальчика, мы познакомились с мальчишками, они занимались... А теперь поверните всех друг к другу и пожмите руки к другу. Руки вверх все поднимите и вверху пошевелите. Стрепнем весело. Ура! Всем учиться нам пора. Хорошо, и сегодня мы с вами отправляемся в мир знаний. А вы знаете, какой праздник Алиса бывает? Без смс поздравительных, это никакой праздник, всегда приходят поздравительные смс-ки, правильно? И вот давайте мы с вами одну смс прочитаем, только я не догадалась. Я хочу вам пожелать лишь 12 получать, книжки добрые любить, с математикой дружить, от лица Ерома Мальвины, ваш дружище. Ага, прослушали. Кто же это написал? А еще внимательно послушайте. А ну давайте очень внимательно. Я хочу вам пожелать лишь 12 получать. Книжки добрые любить. С математикой дружить. От лица его, Мальвины. Ваш дружище. А ну-ка, можете сказать, чемодан? Да что вы, это портфельчик. Вы же сами говорили, что учение свет, а не учение тьма. Вот я и собрался в первый класс. Взял с собой все самое-самое необходимое. Ой, Правильно, в школу не нужно да. будет такой чемодан точить, правильно? Да. Так вот, ребята, мы сейчас с вами поиграем в такую игру. Мы сейчас будем брать предмет, который Буратино приготовил в школу с собой. И если это действительно нужно в школе, вы будете в комнате называться «Клопай-клопай». Хорошо? А теперь тишина, тишина. Так, итак, ребята, буквально нужно Буратино брать... А нужно брать Вот, хорошо. Ну и как теперь? А я хочу тоже с Ну что, Буратино, давай иди домой. Чемодан оставляй, иди вещи ложи в портфель и приходи к нам в школу, в первый класс. Хорошо, ребята? Да. Иди, Буратино. Хорошо. Так, ну до свидания, Буратино. До свидания, Лески. От сказочных героя. Давайте мы отгадаем, от кого пришли телеграммы. Я желаю вам подарок получить огромный торт. Шоколад и печенье, мармелад и варенье становиться толще, выше. Жду от вас ответ на крыше. <связывая> Молодцы, ребята! Это жив <связывая> вам здоровья, малыши! Чтоб прививок не боялись, ежедневно закалялись, чтоб не мучил вас бронхит, добрый доктор ребята. А давайте мы с вами немножко вспомним, о а какой сегодня день. Что у нас сегодня за праздник? Восьмое марта. Восьмое марта. Какое? Ваня. Первое сентября. Да. И сейчас у нас девочки расскажут стихи об этом. Месяц, два, там, да. месяц, два, хотели. Наконец были мечты. Впереди учебы. все я...